Добрый день, друзья мои. Сейчас я показываю вам, что я делаю. Сегодня за грибами ездил, а все-таки 10 градусов холодновато. Колени-то мороженые давным-давно. Что я сейчас делаю? Грибы разобрал. Время 2 часа скоро. Вот, беру тряпочку обыкновенную. Ну вот она, это самое полотенечко такое, вот. И нагреваю вот так вот, вот. И чтобы туда колени не пихать, так я нагреваю полотенечко вот так вот, раз, и прикладываю. Так приятно, ребята. Вот так вот. А если что-то с шеей что-нибудь получается, там вот, и тоже те года ездил за грибами, вот, и при холодном дожде, там, ветре, и вообще температуре, так я вот так вот нагревал, вот так нагреваю, потом раз, вот на шейку, вот сюда у меня вот эти мышцы, ой, как тепло, ой, тепло. Вот что такое костер дома. Пока, до побачення. Всех вам благ. Вот. Счастья вам и здоровья.